Давай, выбирай себе чучело и поехали отсюда. Фу, они все стрёмные и воняют. Я хочу собаку. Я тебе сказала, что в моем доме не будет никаких собак. Если она изгадит шерстью всю квартиру, ты вылетишь из дома вместе с ней. Его купила девушка на птичке. Щенок был счастлив и хотел лизнуть. Его продавший скупщик по привычке, взяв деньги, постарался улизнуть. Она была в восторге, улыбалась. Он быстро рос веселым, не больным. Но с ним она совсем не занималась. Он вырос бестолковым и шальным. Был баловнем, повесой, шалопаем. Он всех любил и не имел врагов. Встречал и провожал хозяйку лаем и терпеливо ждал ее шагов. Хозяйке нравилось, когда они гуляли, что замечают все теперь ее. А если к ней когда-то приставали, пес смело заступался за нее. Ему дрессуры трудно доставались, он всех любил и всех хотел лизнуть. От всех команд, которые давались, всегда старался тихо улизнуть. Тогда хозяйка в клуб вступить решила, чтобы на вопросы все найти ответ. На выставку пойти с ним поспешила, ведь он красавец, в этом спору нет. На выставке он в ринге шел последним. Он рад был всем и поводок тянул. Судья сказал, оценку дав соседним, что до стандарта он не дотянул. Там всем подарки разные дарили, и с ринга не ушел никто пустой. Его же с ринга просто удалили. Сказали, непородный он, простой. Сказали, что ходить он не умеет, что хендлер из хозяйки никакой, что судья понятия не имеет, представлен пес породы был какой. Она его от злости отхлестала. А он, чудак, понять никак не мог, за что его любить-то перестала, и угодить хотел, как только мог. Сначала его думала продать, потом хорошие искала руки, потом решила хоть куда отдать, кому угодно, лишь бы на поруки. Пес вырывался и истошно выл, был бит, жестоко и неоднократно. Но все равно хозяйку не забыл, скулил и выл, и звал ее обратно. Пес всех любил и охранять не мог, он только выл с тоски на всю округу. Терпел хозяин новый сколько мог, потом отвел к ветеринару другу. Над псом склонился со шприцом детина, чтобы закончить пса короткий путь. И равнодушно дозу дитилина поднес к собаке, предложив уснуть. Я хочу купить у вас собаку. У нас не бывает продажи щенков. А это что? А, он не продается. Надеюсь, всем ответ держать придется за то, что каждый в жизни натворил. И нам когда-то встретить доведется тех, кто при жизни нас боготворил. Ответ держать за тех, кого учили, за тех, кого разводим, продаем, за тех, кого когда-то приручили, за тех, кого мы часто предаем. Друзей не выбирают ради моды, ведь красота душевная, без лиц, и верность не зависит от породы, а преданность собачья без границ.
Забегаю как-то утром к одному мужику. А он орет: «Бля, закройте двери, паучки расползаются! Ловите их, убегут!» И прыгаем по стенам, паучков собираем, пока всех не собрали и не успокоились. А потом я говорю: «Пойдем кудяпликов настреляем, пожарим и съедим». А он орет: «Хочу кудяпликов». А я говорю: «Кто это?» А там его жена стоит. Он говорит: Это дьявол. Сейчас, говорит, его убью, а потом отметим это дело. Издалека долго течет река Волга. «Встать, суд идет!» Бухаете? Тогда я иду к вам.